Что ты будешь кидать, шишки или травку? Травку. Вот так. Нет, ногой мы договорились, нельзя туда лазить. А почему я не буду думать? А у тебя ротик маленький. А ты попробуй дунуть. Нет, ты подойди ближе и дунь. У меня тоже не получается. Ну и ладно. Вон, кися пришла. Тоже я буду поить. Ты помоги. Так, только не трогай кисю. Не знаю, ходит тут по району. А что она нюхает? Мышек ловят. Нюхать не было ли тут мышки? Скажи, где тут мышка? Мышка-нарушка где? У нас костер тухнет. А кто тебе говорил, что надо дуть в костер? Потому что оно будет большой, большой, большой. Не, а кто тебе говорил, что надо дуть? Мама. Мама так учила. Мама у нас прям тогда получается какой-то Огромный мяч. рейнджер прям. Эксперт по выжиманию в экстремальных условиях. Да? Да? Большой дым. Да, дым большой. Я набираю вот. Кися не хочет уходить. А кто это тогда травку все кидает и кидает, и кидает, и кидает? Ты? Подумай, Что, будем тушить, наверное? да, Да? да. Не, пускай все, больше не кидай, ладно? Пускай прогорит, мы его песочком засыпем. Не надо, я хочу еще. Не, ну уже, наверное, хватит. Ну, хочу еще. Но мы лучше в другой раз приедем еще подпалим. Ты сейчас кися за руку укусит. Ты прям как шаман выглядишь. Смею кису. Смеялся с кисей? Угу. А чего? А там Ну все, Кирюш, уже, наверное, надо правда тушить. да, Туся. Тушить? Да. Я боюсь. Я не боюсь. А руки мы потом помоем? Угу. У папы есть салфеточки, мы салфеточками помоем, да? Да. Засыпай. Костер всегда в лесу надо тушить, понял? Хай-файте. Ты смеешься? Потушили? Нет, еще ж дымит. А надо, чтоб не дымил. А я хочу себе вон дядю Гатю смотреть. Потуши. Теперь потушили. А если я хочу еще? Вот. Нету костра.
А если нога загорится сейчас? Кирилл. Ну мы ж того... Подожди, мы попалили, потушили. Мы все правильно сделали. Я хочу еще. Полить еще? Да. Давай поедем встретим маму. Я хочу еще. Она сейчас будет уже на остановке одна идти ночью и плакать. Ей страшно будет. Она ж боится, ей же ж надо, чтобы ты ее приехал и возле автобуса на остановочке встретил. Давай я тебе ручки вытру хорошо. Подходите, пожалуйста.